из космоса прилетают такой высокой энергии протоны, ну, в основном протоны, конечно, высокую энергию несут, электроны — ерунда, а такой высокой энергии, которую мы никогда не получим в наших ускорителях. Никогда. Вот тут можно четко сказать, что никогда. Даже там большой адронный коллайдер близко даже не подходит, на много-много порядков. Даже очень большой, там, Very Large, есть сейчас проект супер большого адронного коллайдера, и он близко не подойдет к таким энергиям, как прилетают из космоса протоны. Там 10-20, 10-21 электрон-вольт, колоссальная энергия. Если делать ускоритель, он был бы размером с Солнечную систему. Вот только у фантастов бывают такие вещи. Я сейчас читаю замечательную фантастическую книгу Люци Синя. Знаете такого писателя? Нет? Китайского. Лучший фантаст нашего времени. Он там вскользь упоминает большой, как это, Solar System, Large Collider. Ну, в общем, в фантастическом произведении есть большой адронный коллайдер размером с Солнечную систему. А на самом деле вряд ли мы его когда-то сделаем, да и незачем. Потому что космические лучи с такими энергиями сами приходят. Они редко приходят, поток небольшой. За все время зафиксировано несколько десятков таких протонов, но они есть, и их можно изучать, и они порождают совершенно безумной энергии вторичные частицы. Академик Зельдович говорил, что космические лучи — это ускоритель для бедных. Но еще и для богатых тоже, потому что с любыми деньгами не получишь таких частиц. Но особая статья — это нейтрино. Потому что мы смотрим на любую звезду только снаружи, а все интересное происходит у нее внутри. Там происходят термоядерные реакции. И чтобы с ними разобраться, надо, конечно, нейтрино фиксировать. И это, в принципе, возможно, потому что нейтрино крайне слабо взаимодействуют с веществом и спокойно вылетают сквозь Солнце, вообще почти не поглощаясь, и летят себе дальше. Так что, родившись тут, через 8 минут они уже мимо Земли пролетают, и можно их попытаться зарегистрировать. Но раз они сквозь Солнце проходят, не поглощаясь, естественно, они через Землю, через нас, через нашу аппаратуру тоже легко пройдут и не оставят никакого следа. Вы ведь не чувствуете сейчас, да, проходящие через вас нейтрино? Знаете, как много? Миллиард нейтрин каждую секунду через кончик вашего носа проходит. Ну, то есть через квадратный сантиметр. А организм этого не чувствует, и приборы тоже. Но какие-то варианты все-таки рассматривались, и итальянский физик, который у нас работал, Бруно Пантекорво, он предложил вариант, как можно было бы, ну хотя бы в принципе, зафиксировать нейтрино. Атомы хлора, а точнее ядра атомов хлора, более других атомов склонны поглощать нейтрино. И поглотив, там происходит превращение протона в нейтрон, и хлор становится аргоном, радиоактивным 37-м изотопом аргона, который, в принципе, можно было бы попробовать зафиксировать. Но для этого очень много хлора надо и очень долго ждать. Но вот есть такая жидкость, которая почти, ну, газообразный хлор, он слишком разреженный, надо в жидком состоянии. Жидкий хлор очень опасный, это просто отравляющее вещество. А есть такая вот вонючая жидкость, но все-таки не очень опасная, тетрахлор. Ну, раньше ее называли перхлоретан, сейчас называют тетрахлорэтилен по новой номенклатуре химической. В общем, вот эта вот жидкость, ей в химчистках чистят. Вот если вы бывали в химчистках, там резкий запах такой стоит. Это вот как раз оно. А первый эксперимент, ну, во-первых, первый эксперимент был, конечно, на Земле. Нейтрино открыли вблизи ядерных реакторов. Там такой поток огромный, что все-таки удалось его зарегистрировать на Земле. Но следом попробовали от Солнца зафиксировать нейтрино, чтобы проверить прогноз, а правильно ли мы представляем себе термоядерные реакции, текущие в Солнце. Мы знаем светимость Солнца, значит, можно посчитать, сколько там ядер водорода превращается в гелий в секунду и какой поток нейтрино оттуда ожидать. Вот первый эксперимент. Реймонд Дэвис
в глубокой шахте, это какая-то старая золотоносная шахта в Дакоте, по-моему, да, там написано, в Дакоте, заполнил огромную бочку, 400 тонн, 1000 тонн почти этой жидкости, и ждал. И вот представьте себе уровень этого эксперимента. Вот я до сих пор не могу как-то в голове не укладывать, что это вообще можно сделать. 400 тысяч тонн жидкости. В ней в сутки рождается, вернее, превращается из хлора в аргон 2-3 атома. За неделю там, 2 десятка атомов аргона должно родиться. Дольше, чем неделю ждать нельзя, а то они там распадутся. И вот их оттуда надо вытащить и посчитать. Из 400 тысяч килограммов вещества вытащить несколько десятков атомов. Это у меня в голове это не укладывается. Как это можно сделать? Ну вот люди как-то, великие экспериментаторы это делают. Они как-то пробулькивали нерадиоактивным аргоном это дело, вытаскивали отсюда и тот, и другой, и радиоактивные атомы, и нерадиоактивные, и считали, сколько там по количеству распадов, сколько радиоактивных народилось. В общем, крайне тонкий эксперимент, и он показал, что да, есть поток нейтрино от Солнца. Ну, вернее так, есть поток нейтрино. Откуда? Этот эксперимент не мог сказать. Откуда, не знаю, откуда летит нейтрино. Просто там оно в бочке вызывает превращение из хлора в аргон. Но поток не такой большой, как предсказывала теория внутреннего строения звезд. Примерно раза там где-то, в общем, в 3 раза меньше ожидаемого. Он долго проводил, вот чуть ли не 28, по-моему, лет проводил этот эксперимент, и точность нарастала, а проблема не исчезала. Фиксировался поток нейтрино втрое меньше того, что ожидался. И вот это уже те времена, когда я учился и работал, и очень хорошо помню, какое напряжение все это вызвало между физиками и астрономами. Потому что физики нам говорили, так, что-то у вас с Солнцем не то. Мы прекрасно знаем, что такое нейтрино. Это безмассовая частица, которая, если где родилась, ни во что превратиться не может. У нее нет массы покоя, она летит со скоростью света, а значит, в ее системе отсчета время не течет. Вот где она родилась, где поглотилась, это один и тот же момент времени для нее. Как для кванта. Вот он родился, поглотился, это для него один и тот же момент времени, потому что он летит со скоростью света. В его системе отсчета время стоит на месте. Также нейтрино. А раз это безмассовая частица, ей просто негде, нет варианта превратиться во что-то другое. Безмассовые частицы ни во что не могут превратиться. Значит, сколько нейтрино на Солнце родилось, столько вы должны тут на Земле, соответственно, поток как такой, получить. А их 3 меньше прилетает, значит, у вас что-то не то в недрах Солнца. Пересчитывайте. И вот астрономы бедные мучились. Значит, а что может быть не то в недрах Солнца? В принципе, может быть. Смотрите, мы говорим так. По современной, по наблюдаемой сегодня светимости, мощности света, идущего от Солнца, мы рассчитываем поток нейтрино. Но что за свет мы получаем от Солнца? Мы его получаем с поверхности. Это те кванты, которые когда-то родились в недрах и постепенно добрались до поверхности, а потом свободно полетели и через 8 минут были тут у нас. А нейтрино, родившись сразу через 8 минут у нас. Значит, сегодня мы получаем те кванты, которые давным-давно только родились в недрах Солнца. А поток нейтрино, который только что родился. А может быть, они разные. А почему они могут быть разные? А вдруг Солнце переменная звезда? Вдруг оно пульсирует. И раньше оно не так ярко, не так мощно работало. Сегодня оно по-другому работает. И вот давайте думать. Если пульсирующее ядро у Солнца, значит, оно могло... Какое время занимает прохождение кванта из центра электромагнитного кванта на поверхность? Оказывается, очень большой, тысячи и тысячи лет. А может быть, 1000 лет назад тут была тишина, в 3 раза меньше выделялась энергия,
И сегодня, ну, в общем, думайте. И вот мы думали, как могут, значит, пульсировать ядра, ну, у звезд типа Солнца, у самого Солнца. Что-то не получалось. Загоняли туда магнитные поля, чтобы они упругость какую-то создали и пульсации. Делали какие-то варианты моделей звезд, ну, модели Солнца с другой химией. Там химия другая, другие ядерные реакции идут. В общем, понастроили моделей, и все что-то не получалось у нас. Нет, говорили астрономы, ну никак мы не можем подогнать модель Солнца, чтобы сегодня вот такой поток нейтрино был. А физики высокомерно говорили, нет, вы не знаете, как устроены звезды. Мы-то знаем все про нейтрино. Чем дело кончилось? Во-первых, надо было проверить, а откуда эти нейтрино, правда ли они от Солнца? Для этого, ну не только для этого, но во всяком случае для этого сгодился детектор нейтрино, который построили японцы. Супер Камиоканде. Ну, Камиока — это такая деревенька в Японии, рядом там старые шахты глубокие, и в них построили детектор. Огромная бочка, заполненная очень чистой водой. Чистой в смысле, там нет радиоактивных примесей в воде, чтобы они не вызывали какие-то вспышки. Ну, идеально чистая вода. И все уставлено фотоэлектронными умножителями по внутренней поверхности. Вот то, что я вам показывал на прошлой лекции. Это вот 3 японца на лодочке плавают. Ну, воду спустили, они обслуживают фотоэлектронные умножители. Потом, конечно, все это заполняется водой, и темнота там полная. Когда влетает нейтрино, оно может взаимодействовать с ядром там, водорода или кислорода, в общем, с ядром в молекуле воды, рождается электрон, и его движение в воде вызывает черенковскую вспышку. И зная, откуда она пришла, детектор-то регистрирует, откуда вспышка, в каком направлении произошла, мы можем сказать, откуда прилетела нейтрино. И вот, пожалуйста, за 1,5 года наблюдений они получили первый и единственный на сегодня портрет Солнца в нейтрино. Накопили достаточное количество эпизодов фиксации нейтрино и посмотрели на небе, откуда они приходят. Они приходили действительно все от Солнца. Это не значит, что мы там картинку Солнца получили. Смотрите, 90 градусов ширина этого кадра, а размер Солнца на небе полградуса. То есть диск Солнца тут, ну, вот такой малюсенький вот был бы. Но направление правильное, это было очень важно. Все нейтрино приходят от Солнца, но их мало. Следующим шагом было создание новой нейтринового детектора в Канаде, там недалеко от Садбери. И он был заполнен, в принципе, как японский, но заполнили эту прозрачную емкость дейтериевой, тяжелой водой. А дейтерий способен фиксировать не только один сорт нейтрино, которые рождаются, собственно, на Солнце, электронные нейтрино, но и 2 других сорта. Мы знаем, что в природе есть как бы 3 семейства элементарных частиц. С одним семейством мы хорошо знакомы: протоны, нейтроны, электроны. Это все вот наше родное. А есть их аналоги. И у электронов есть 2 аналога. Это μ-частица и тау-частица. Ну, как бы тяжелые электроны. И им соответствуют парные с ними виды нейтрино. Есть электронное нейтрино, оно рождается одновременно с электроном. Мюонное и тау. И вот этот детектор в Садбери, он способен регистрировать все 3 типа. Ну, устроен он тоже так же, просто акриловая такая бочка, ну, сфера, там тяжелая вода, а снаружи детекторы, ну, фотоэлектронные умножители. И они смотрят, прозрачная эта стенка, смотрят, как там вспышки черенковские происходят. Вот так. Не внутрь воды их поместили, а снаружи от прозрачной сферы. Ну и что оказалось? Эта установка фиксировала полный поток нейтрино, и мюонных, и тау, и электронных. И оказалось, что в сумме их приходит ровно столько, сколько должно рождаться на Солнце электронных. А из этого следовало, что электронные нейтрино способны по пути от Солнца к Земле
превращаться в мюонные и в тау. Это было сногсшибательно для физиков и очень приятно для астрономов. Мы сказали, ну вот видите, мы же знали, как работает Солнце. Это вы не представляли себе, что такое нейтрино. Оказывается, ваше нейтрино, ну, наше нейтрино, не летает со скоростью света, а значит, может превращаться во что-то другое, в данном случае вот в эти два сорта. А значит, у нейтрино есть масса покоя, его можно остановить и взвесить. Вот с этой проблемой физики занимаются уже лет 40, если не больше, а именно пытаются взвесить нейтрино. Эксперименты все более тонкими становятся. Мы уже знаем, что, например, электронная нейтрино весит, ну, весит и в энергию мы всегда переводим, там в граммах нет смысла, имеет энергию покоя меньше 1 электрон-вольта. Это вообще ничего. Но, тем не менее, есть у него масса покоя, а никак не удается ее аккуратно измерить. У тау и у мюонных тоже есть масса покоя, но там ограничения более грубые. Во всяком случае, нормальной теории нейтрино у физиков пока нет. И, слава богу, они над ней работают. А толчком к этому было наблюдение нейтринного потока от Солнца. И то, что у физиков называется стандартная теория элементарных частиц, она очень много чего объясняет, она неполноценна. В нее никак не удается встроить вот эти вот взаимные превращения трех сортов нейтрино друг в друга. Ну, их называют осцилляцией, ну, в общем, это детали. Когда-нибудь, кто будет этим заниматься, узнаете подробности. Значит, надо нейтринную астрофизику развивать. Как ее развивают? Делать большие объемы искусственного вещества затруднительно. Лучше использовать что-то природное. Ну, вот, например, опустить фотоэлектронные умножители в какую-то большую банку с водой природную, например, на дно моря или на дно озера. Есть такие детекторы. Один, насколько помню, сейчас работает в Средиземном море, недалеко от Италии. Другой пытались, но закончили или нет, я не знаю, в Тихом океане американцы. Но и там не очень удобно, потому что всякие рыбки, рачки плавают, они имеют свойство вспыхивать в темноте, и такой вот шум создают для такой чувствительной светоприемной техники. Лучше ситуация на Байкале. Байкал холодный, там мало чего плавает, но все равно плавает. И у нас есть на Байкале нейтринный детектор, но он как-то так работает, но не очень. А вот надежным оказалось забуриться в лед. Там никто не плавает, там холодно, там он твердый, но дорого и трудно. Вот на Южном полюсе построили и продолжают его наращивать Ice Cube, кубический километр льда на глубине 3 километра, используется как детектор нейтрино. Туда горячей водой пробили такие штольни и опускают цепочки, стримы такие с фотоэлектронными умножителями, ну, с шарами. И они прямо вмораживаются туда и уже навсегда. Но как вы думаете, а разве лед так уж прозрачен для света? Разве легко черенковскую вспышку заметить, когда вы внутри куска льда сидите? Ведь мы привыкли к тому, что лед-то не очень-то он прозрачный. Он же такой молочный какой-то, да, он рассеивает свет. Но он там, конечно, чистый в Антарктиде, да. Но даже чистый лед, он не особенно оптически прозрачный. А дело вот в чем. При большом давлении, когда у вас тут несколько километровая глубина, при большом давлении мелкие пузырьки воздуха, которые и делают лед таким матовым, молочным, они растворяются от давления. Они во льду, собственно, в массе замерзшей воды растворяется воздух, и она становится однородной. Непрозрачность льда, она связана с большим количеством мелких пузырьков воздуха там. А на большой глубине лед на сотни метров прозрачный. Вообще как идеальное стекло. Так что там можно на расстоянии, ну, по крайней мере, нескольких десятков метров друг от друга, а то и сотни метров,
вешать эти гирлянды фотоэлектронных умножителей, и это дело реально работает. Причем принимают они нейтрино не те, которые сверху из космоса приходят, а те, которые сквозь земной шар проходят. Земля является хорошим фильтром для всех остальных частиц. И эти детекторы смотрят вниз и ждут черенковские вспышки оттуда, снизу. Спасибо, что вы с нами. Не забывайте ставить пальцы вверх. Это помогает нашему каналу развиваться. Всем счастливо и всем пока.